Скажите, пожалуйста, за кого вы болеете? Я за Карпова. Я тоже за Карпова. За Каспарова. Только за него. За кого? За Карпова. А почему? А потому что он выиграет. Конечно, за Карпова. За Карпова мы тоже, я тоже болею. За ним мы следим. Потому что мы его любим. Он очень давно чемпион мира, и нам он очень нравится. Очень, по-моему, необыкновенно талантлив. За Каспарова. А почему? Ну, это чисто внешне. Больше нравится. Ну, конечно, за Карпова. Конечно, хотел, чтобы Карпов выиграл. Ну, наверное, так и будет. Кого я болею? А имя спрашивать не будете? Не буду. Не будете, за Каспарова. За Каспарова. А почему? Вы знаете, его положение настолько безнадежно, он держится с таким удивительным мужеством и хладнокровием, что, по-моему, это